Всем привет! Сегодня приготовлю сироп из сосновых шишек. Лечебный рецепт, который хорошо помогает при кашле. Понадобятся сосновые шишки 800 грамм. Нужны будут именно зеленые недозревшие плоды. 1 килограмм сахара и 1,5 литра воды. Теперь, что касается готовки. Есть два основных способа: методом настаивания и при помощи термообработки. Я буду делать при помощи термической обработки. Почему так? Несмотря на то, что сироп с настаиванием более популярный, известный, но, как по мне, первое, настаивается сироп очень долго. Кто-то настаивает месяц, 2, 3 или вообще 4, а по факту результат такой же, если делать термообработку. Я имею в виду, если у вас кашель. По моему опыту помогает одинаково. Что касается сохранения витаминов, тут не знаю, возможно. В любом случае у нас на сайте есть отдельная статья. Там есть вариант без термообработки методом настаивания. Ссылка на статью будет в описании, можете почитать. А я начну готовить. Кстати, да, забыл. Сосновые шишки собирают в конце мая, в начале июня, в зависимости от погоды. Хотя в этом году мне друган притаранил в июне. Посмотрим, как выйдет. Все, начинаю готовить. В кастрюлю вливаем воду. И всыпаем сосновые шишки. Доводим воду до кипения и варим шишки 15-20 минут. Так, прошло 20 минут. Вот такой вот цвет получился. Шишки стали тусклыми, ярко-зеленый цвет ушел, и есть очень сильный, приятный хвойный запах, как будто вы в лесу находитесь. Далее вырубаем огонь, накрываем кастрюлю крышкой и оставляем нашу смесь на сутки. 24 часа ждем. Сутки прошли, сироп изменил цвет, стал светло-коричневым, шишки полностью посветлели. Пора это все дело отфильтровать. Берем дуршлаг и переливаем нашу смесь в отдельную емкость. Теперь все это дело еще раз фильтранем через марлевый фильтр. Далее смесь, которая получилась после настаивания и фильтрации, переливаем в кастрюлю и вносим сахар. Ждем закипания и кипятим на минимальном огне 2-2,5 часа. Время от времени смесь нужно помешивать, пенку убираем. Два с половиной часа прошло. Готовый сироп сразу переливаем по банкам. Ну как по банкам? У меня одна банка. Банку нужно заранее простерилизовать. Ждем, пока все это дело остынет, и используем по необходимости. Хранится сироп где-то год в холодосе. Применяется 2-3, может быть 4 раза в день по 1 столовой ложке за 20 минут до еды. При кашле реально помогает. Детишкам, кстати, тоже можно давать. Так как сироп довольно приятный по вкусу, думаю, детишки тоже станут это пить. Единственное, что для детей до 7 лет вместо 1 столовой ложки нужно давать 1 чайную ложку. Понятно, что совсем младенцам, грудничкам до 1 года, до 3 я бы не советовал вообще никак. Сироп можно добавлять в чай в виде профилактики. А у меня все. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Всем пока.